Dobry dzień tym, który online. Bonjour à ceux qui nous suivent en ligne. Pus Bog благословит каждого из нас. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre nous. Слава Богу за прекрасный день, который Бог сотворил. Gloire à Dieu pour ce jour merveilleux que le Seigneur a créé. Бог благ, Dieu est bon и Он с нами. et il est parmi nous. Бог благ, Dieu est bon и Он любит тебя. et il t'aime. Бог благ, Dieu est bon и Он за тебя. et il est pour toi. Он за тебя. Il est pour toi. Он за тебя. Il est pour toi. Мы будем призывать имя Господа сегодня. Nous allons appeler le nom de l'Éternel maintenant. Будем благословлять это собрание. Nous allons bénir ce culte. Но я также хотел сказать, что сегодня у нас есть гость, Et j'aimerais également dire qu'aujourd'hui nous avons un invité который будет нам служить. qui va apporter la parole. Этот гость, он дорого моему сердцу. Et cet invité est très cher dans mon cœur. Как я говорю, Comme je dis, что в этом городе, ну, в моем служении здесь, et dans cette ville, dans mon ministère ici, есть два человека, которым я как бы, как сказать, ну, открываюсь. il y a deux personnes, deux serviteurs que je peux m'ouvrir à eux. И это люди, которые меня исправляют. Ce sont des serviteurs qui peuvent me corriger. Это люди, если вдруг что, vous можете обратиться к ним. Et ce sont des serviteurs, si jamais il y a quoi que ce soit avec moi, vous pouvez aller les contacter. Это пастор Битемо C'est le pasteur Bitemo и пастор Иван Стабили. et le pasteur Yvon Stabili. Кстати, пастор Битемо передал сегодня большой привет. Et le pasteur Bitemo vous a transmis ses salutations. Сегодня Aujourd'hui, пастор Иван будет служить. le pasteur Yvon va porter la parole. Он не только один из тех, который, как бы, которым я доверяю, Il n'est pas juste l'un de ceux que je fais confiance. он также является ответственным за наше объединение. Il est également le responsable de l'assemblée d'où notre église fait partie. На уровне Квебека. Au niveau de la province du Québec. И также он помощник главного в объединении на уровне Канады. Et il est également celui qui aide celui qui est le principal au niveau du Canada. Поэтому это большое благословение для нас. Voilà pourquoi c'est une grande bénédiction pour nous. Но также особенно для меня это большое благословение. Et surtout pour moi, c'est une grande bénédiction. Я консультирую его, когда мне нужно. Je vais le voir en consultation quand j'ai des besoins. Я звоню в любое время, когда мне нужно. Je l'appelle à tout moment quand je suis dans le besoin. Он всегда отвечает. Il répond toujours. Если он не может, он всегда перезванивает. Et s'il ne peut pas, il me rappelle toujours. Поэтому я хочу сказать, пастор Иван, большое спасибо. Voilà pourquoi je me dis, pasteur Yvon, un grand За ваше merci сердце, pour votre cœur. за просто вы открыты. Parce que vous êtes ouvert. Я знаю, что многие церкви хотят, чтобы он в них служил. Et je sais que beaucoup d'églises veulent que vous apportez la parole dans leurs Но он églises. дал добро быть у нас сегодня. Mais aujourd'hui, il a accepté de venir ici pour apporter Для la нас это parole. честь. Pour nous, c'est un honneur. Большое спасибо. Un grand Пусть merci. Бог вас еще больше Que le благословляет. Seigneur vous bénisse encore plus. Аллилуйя. И Alléluia. я хотел бы, драгоценные, J'aimerais bien aimer чтобы мы обратились к самому главному, et que nous nous retournons à celui qui est le grand, le principal к aujourd'hui, нашему Господу Иисусу Христу. notre Seigneur Jésus-Christ. Он достоин славы. Il mérite la gloire. Он хозяин. Et il est le propriétaire. Он господин всех. Il est le propriétaire de Он tout. господин всех. Et il est le Seigneur de tout le monde. Когда мне трудно, Et quand j'ai de la difficulté, я, конечно, обращаюсь к пастору Ивану тоже. déjà que je vais voir le И к pasteur другим Yvon служителям. et d'autres Но я serviteurs, к Иисусу обращаюсь. mais également je viens auprès de Но также, Jésus-Christ. когда пастору Ивану трудно, Et la même он façon, тоже c'est обращается к parce Иисусу Христу. que il vient également à Jésus-Christ. Потому что Иисус Parce que Jésus, есть главный для всех. il est le principal pour tout le monde. Аминь. Amen. И давайте просто прослем свои руки, будем благословлять имя Et Господа. nous allons élever nos mains et nous allons glorifier et bénir le nom du Seigneur. Аллилуйя, Господь Alléluia, Иисус. Seigneur Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Seigneur. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Seigneur. Боже, благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя Nous te remercions за Твое присутствие среди pour нас. ta présence parmi nous. Благодарим Тебя Nous te remercions за Твое Слово, которое не de изменилось. ta parole qui n'a pas changé. Благодарим Тебя Nous te remercions
Господь, за Твою благодать, Seigneur, pour ta bonté, pour ta за grâce, Твою святость. pour ta sainteté. Благодарим Тебя Nous te remercions за Твое всемогущество. du fait que tu es le Dieu Tout-Puissant. Господи Божий, Seigneur Dieu, мы открыты сегодня пред nous Тобою. sommes ouverts devant toi aujourd'hui. Господь, Ты вел нас. Seigneur, tu nous as conduits. Ты был с нами Tu всегда. as toujours été avec nous. И сегодня также Ты с нами. Et aujourd'hui également, tu И es avec сегодня nous. также Ты с Et нами. aujourd'hui également, tu es avec Господи nous. Божий, мы преклоняемся перед Тобою. Seigneur Dieu, nous nous inclinons devant toi. Господи Божий, мы преклоняемся перед Твоим именем. Seigneur, nous nous inclinons devant ton Господи nom. Божий, мы нуждаемся в Тебе. Seigneur, nous avons besoin de toi. Проговори к нам сегодня, Parle-nous aujourd'hui как церкви, comme église. когда мы сегодня празднуем Et quand nous sommes en train de fêter 8-летие церкви. 8 ans d'anniversaire de notre église, Господь, мы просим, Seigneur, nous te чтобы demandons Ты дал нам слово, que tu nous donnes la чтобы parole, Ты проговорил к et нам. que tu nous parles aujourd'hui. Господь Бог, Seigneur Dieu, проговори к каждому из нас. parle à chacun d'entre nous. Проговори к нам сегодня. Parle-nous aujourd'hui. Боже, я ожидаю от Тебя. Seigneur, j'attends Я de toi. ожидаю слова с неба. J'attends la parole du ciel. Мы ожидаем, как церковь, слово от Тебя. Nous attendons une parole О, comme église de la Господь, part. проговори к нам. Seigneur, parle-nous. Дай нам слово Твое. Donne-nous ta parole. Как Петр однажды, Comme Pierre un jour он сказал Тебе, t'a dit, была буря, et il y avait une tempête, была il y буря. avait une Но он tempête. сказал, Господи, повели мне прийти к Il Тебе. dit, Seigneur, ordonne-moi de venir à toi. Он сказал, Господи, повели мне прийти к Тебе. Seigneur, ordonne-moi de Во venir времена à toi. трудностей, Dans les moments difficiles, во времена бури, dans des moments de Господь Бог, Seigneur во Dieu, времена темноты tu es dans и l'obscurité, в хорошие времена dans также. des bons moments également. Господь, я осознаю, Seigneur, je reconnais что нам нужно слово. que nous avons besoin Нам de la нужно parole. слово. Nous avons besoin de la Петр parole. смог идти по воде, потому что у него было слово. Pierre a pu marcher sur les eaux parce qu'il avait la parole. Петр смог пройти сквозь бури, потому что он получил слово. Pierre pouvait marcher sur les eaux au travers de la tempête parce qu'il a reçu la parole. Господь, мы также сегодня, Seigneur, nous как également церковь, aujourd'hui, comme мы église, просим Твое слово, nous demandons ta чтобы нам parole. идти в 9-й год. Pour nous marcher, pour que nous Господи, rentrions чтобы dans нам l'année. войти в 9-й год, нам тоже нужно это направляющее. Нам тоже нужно Твое слово. И в этот день мы молимся. Господь Бог, высвободи Твое слово. Dégage, donne-nous ta parole. Высвободи слово Твое. Donne-nous ta parole, Seigneur. Иисус, Ты сказал Петру, Jésus, tu as dit à Pierre, Ты сказал Петру, tu as dit à Pierre, иди, viens, иди, viens. иди. И это слово было достаточно Et cette parole était assez для того, чтобы Петр смог пройти. pour que Pierre puisse marcher И sur мы les eaux. также, Господь, пред Тобою. Et Seigneur, nous sommes devant toi. Дай нам слово. Donne-nous la parole. Говори к нам. Parle. Говори к каждому брату, Parle à chacun de nos frères, каждой сестре, chaque sœur, в личной жизни, dans la vie personnelle, также в жизни нашей церкви. également dans la vie de notre église. Спасибо Тебе, Господь, Merci, что Seigneur, Ты будешь, Господь, que tu vas aujourd'hui, говорить Seigneur, нам nous parler через Твоего слуга, au travers de ton через serviteur, нашего пастора au travers de notre и pasteur служителя Твоего, et ton serviteur. пастора Ивона. Мы благословляем его сердце, мы благословляем его уста, и мы молимся, Господь Бог, чтобы ему высвободить именно то слово, которое Ты в него вкладываешь по отношению к нашей Et церкви. qu'il puisse partager et la parole que tu as mis dans son cœur par rapport à notre église. Именно это слово, Seulement cette каким parole. бы оно ни было, Peu importe я comment молюсь, cela. Господь, Je prie, каким Seigneur. бы оно ни было, Peu importe de la parole. Господи, дай ему это высвободить. Seigneur, donne-lui la possibilité de libérer cette parole. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Господи, я благословляю также те, которые онлайн с нами Seigneur, je сейчас, bénis également ceux qui sont avec nous en ligne, которые сейчас смотрят, qui nous suivent maintenant. или которые будут позже Ils смотреть. vont bien, ceux qui vont suivre par la Пусть suite. Твое присутствие касается каждого. Que ta présence touche chacun. Пусть Твое присутствие касается каждого. Que ta présence touche chacun. Пусть Твое слово проникает в каждый дом, Et que ta parole rentre dans chaque в каждое maison, сердце. chaque cœur. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы открыты пред Тобой. Nous sommes ouverts devant toi. Наполняй нас Remplis-nous Своим Духом au Святым. travers de ton Esprit Saint. Своим Духом Святым. Ton Esprit Saint. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Амен. Аллилуйя. Будем славить Господа. Аллилуйя. Glorifiez notre Seigneur. Amen. Amen.
У твоих ног венцы кладут, ты достоин славы всей, ты достоин всей хвалы. Все творение от тебя, все творение для тебя, ты достоин славы, ты достоин славы всей, ты достоин всей хвалы. Все творение для тебя, все творение для тебя, ты достоин славы. Ты достоин, ты достоин, ты достоин, Бог. Пусть льется хвала к тебе, Иисус. Ты достоин, ты достоин. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, ты достоин славы всей, ты достоин всей хвалы. Все творение от тебя, все творение для тебя, ты достоин славы, ты достоин всех во всей, ты достоин всей хвалы. Все творение от тебя, все творение для тебя, ты достоин славы. You're worthy, you're worthy, you're worthy of it. Oh, day and night, day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, you're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory.
worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh Lord, for from you are all things, and to you are all things. You Hallelujah. deserve the glory. Hallelujah. Alléluia. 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 Воздайте Богу большую славу. Alléluia. Acclamons pour le Seigneur. Alléluia. Oh Jesus, Alléluia. you deserve the glory. Jesus. Alléluia. You are worthy, you are worthy. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day. Ты достоин всех хвалы. Ты достоин славы всей. Все творение от Тебя, Oui, Jésus. все творение для Тебя. Ты достоин славы. Ты достоин славы всей. Ты достоин славы всей. Все творение от Тебя, все творение для Тебя. Ты достоин славы. Alléluia. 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 Воздайте Богу большую славу. Acclamons pour le Seigneur. Alléluia. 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 Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. И Бог благ, и Он прекрасен, и Он с нами сегодня. Dieu est bon, il est merveilleux, il est parmi nous aujourd'hui. И праздник La fête, 8 лет церкви. 8 ans, notre église, И будет служить нам пастор Иван Стабили. c'est le pasteur Yvon Stabili qui va nous apporter la parole. Поэтому я непосредственно его буду приглашать. Voilà pourquoi je vais l'inviter. Чтобы он мог прийти, пастор, s'il Qu'il vous plaît. puisse venir, s'il vous plaît. Slava Bogu. Dieu merci, gloire à Dieu. C'est ça. Gloire à Jésus. Amen. Bonjour tout le monde. Добрый день всем. Je veux juste premièrement remercier le pasteur pour la grâce qu'il me donne de pouvoir partager la parole avec vous. Я прежде всего хочу поблагодарить пастора за возможность, что он дает мне делиться словом с вами. Pasteur, merci. Пастор, спасибо. Vous êtes toujours le bienvenu. Yeah, amen. Et je rends grâce à Dieu aussi de pouvoir être avec vous ce matin. Я также благодарю Господа за то, что я имею возможность быть с вами сегодня. Gloire à Dieu. 8 ans. 8 лет. Ça fait combien d'années vous êtes ici? Ici, nous sommes 6 ans et demi. Wow, hein? 6,5 лет, как мы здесь. Да. Est-ce que vous savez ce que signifie le chiffre 8 en hébreu? Знаете ли, что означает число 8 на иврите? Il se prononce et. Его произносят как слово «эт». Et ça veut dire la vie. Это означает «жизнь». Parce que si vous ne savez pas, chaque lettre équivaut à un chiffre et chaque chiffre a une signification en hébreu. Если бы вы знали, каждая
bukva je ta kako je ta konkretno číslo. I kaže číslo ima kakva značimost. Et donc, le chiffre 8 représente la vie. Číslo 8 означает жизнь. Et vous savez qu'on a la vie en Jésus-Christ. И знаете, что у нас есть жизнь во Христе. Votre église s'appelle Parole de vie. Ваша церковь именуется Слово жизни. Amen. Est-ce que vous êtes vivant? Вы живы здесь? Oui. Est-ce qu'il y a des vivants dans la place? Amen, amen. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Vous savez, on vit dans une période très particulière. Знаете, мы живем в особенное время. Une période qui est unique dans notre histoire à nous. Это время, оно особенно в нашей с вами истории. Que ce soit à cause de la pandémie, Может быть, из-за пандемии, ou tout ce qui en découle, или все, что истекает из этого, tout ce que ça a provoqué dans le monde, mais dans les églises aussi. и все, что оно из-за пандемии, то, что в церквях произошло во всем мире. Vous savez, l'ennemi regarde ça et lui rit. Знаете, враг на это смотрит, и он смеется. Pourquoi? Il y a beaucoup d'églises qui ont été divisées à cause de la pandémie. Знаете, потому что есть много церквей, которые разделились из-за этой пандемии. Il y en a qui ont fermé. Некоторые церкви закрылись. Des familles ont été déchirées, ils sont encore à cause de la pandémie. Даже семьи разделились из-за этой пандемии. Pro-vaccin, anti-vaccin. Против вакцина, за вакцина. Quand les gens me demandent c'est quoi ma position, И когда люди меня спрашивают, а что ты об этом думаешь? moi je suis pro-Jésus. Я говорю, я за Иисуса. Je suis pro-Jésus. Я за Иисуса. Il dit oui, mais pasteur, faut que tu te dises, est-ce que tu es pour les vaccins Но ou tu es все contre? же, скажи, ты за вакцину или против вакцины? Je suis pas pour, je suis pas contre. Я и не за, и не против. Mais comment ça se peut? Но как ты умудряешься так? Je vais vous dire ceci. Я вам скажу следующее. J'ai vu des chrétiens vaccinés et c'était un péché. Я видел верующие, которые были вакцинированы, это был грех. Et j'ai vu des chrétiens non vaccinés et c'est un péché. И я видел даже верующие, которые не были вакцинированы, это также был для них грех. Pourquoi? Почему? C'est pas le vaccin, l'avoir ou pas l'avoir. Это не вакцин, иметь или не иметь. C'est pourquoi tu l'as ou pourquoi tu l'as pas. Это почему ты вакцинировался и почему ты не вакцинировался. J'ai vu des chrétiens qui se sont fait vacciner parce qu'ils ont peur. Я видел верующие, которые приняли вакцины, потому что они боятся. C'est un péché. Это грех. Et voilà. Et j'ai vu des chrétiens qui se font pas vacciner parce qu'ils ont peur. Я также видел верующие, которые тоже не вакцинируются, потому что они тоже боятся. C'est aussi un péché. Это тоже грех. Mais j'ai vu des chrétiens qui sont fait vacciner parce qu'ils sont convaincus. Я видел верующие, которые приняли вакцину, потому что они убеждены. C'est bon. Это хорошо. Mais j'en ai vu qui se font pas vacciner parce qu'ils sont aussi convaincus. Я тоже видел те, которые не вакцинированы, потому что они в этом убеждены. C'est bon. Это хорошо. Ce qui est important, c'est que То, что ta важно, conviction vienne de Dieu. Чтобы твое убеждение пришло от Бога. Pas des circonstances, Не из-за обстоятельств. pas à cause des situations, Не потому что ситуация. mais qu'est-ce que Dieu met dans ton cœur. Но то, что Бог вкладывает в твое сердце лично. C'est tout. И все. Si les gens me demandent, toi, est-ce que tu es vacciné? Если меня люди спрашивают, а ты лично, ты вакцинирован? Absolument. Я говорю, да. Parce que j'ai peur? Потому что ты боишься? Non, non. Нет. Premièrement, parce que je voyage. Прежде всего, потому что я путешествую. Et Dieu nous ouvre des portes pour amener l'Évangile dans d'autres И Бог pays. мне открывает двери, чтобы действовать Евангелие в разных странах. Et je ne vais pas me limiter à cause d'une piqûre. И я не буду себя ограничивать из-за какого-то укола. Dans notre Église, on a suivi toutes les consignes. В нашей церкви мы соблюдаем все меры предосторожности. Il n'y a personne qui est en enfer à cause de ça. Никто не пошел в ад из-за этого. Mais ce n'est pas non plus une persécution. Это также не Vous savez, il y a des gens qui pensent, гонение. il y a des gens qui pensent que l'Église est persécutée avec ça. Некоторые люди думают, что это гонение против церкви из-за этого. Ça serait une persécution contre l'Église, ça serait juste contre l'Église. И это было бы гонением против церкви, если эта ситуация была только против церкви. Mais c'est toute la communauté qui est affectée. Но это весь мир попадает в эту ситуацию. Vous savez, il y a des églises où ils se réunissent et ils se font tuer parce qu'ils se réunissent. Знаете, есть церкви, которые собираются, их убивают лишь потому, что они собираются к верующим. Ça commence à ressembler à de la persécution. Это вот похоже на гонение. Est-ce que je suis d'accord avec tout ce que le gouvernement dit ou fait? Согласен ли я со всем, что делает правительство? Non. Нет. Mais est-ce que
les consignes qu'on a changent quelque chose à Dieu, non plus. Если эти меры предоставляют, они что-то меняют по отношению к Богу? Нет. Puis c'est pas le sujet de ce matin. Это не моя тема сегодня. Je n'avais même pas l'intention de vous adresser ça. Я даже не хотел вам об этом сказать. Parce que je ne me mêle pas de ces choses-là, ça ne m'intéresse pas. Я в этих вещах не ввязываюсь, это мне не интересно. Mais je veux juste que tout le monde comprenne Я просто хочу, чтобы все понимали. que ça, c'est devenu un des plus grands outils de division dans les églises. Это стало теперь самым большим орудием разделения внутри церкви. Il n'y a aucune raison que ce soit comme ça. Нет такой причины, чтобы это стало таким орудием. Marche avec la conviction que Dieu t'a donnée, Ходи с тем убеждением, которое Бог положил в твое сердце. puis aime ton prochain comme toi-même. И люби своего ближнего, как самого себя. Ça, c'est notre devoir, Это то, к чему мы призваны. de s'aimer les uns les autres. Любить друг друга. Peut-être que vous ne m'appréciez pas, Может быть, вы меня не цените, mais vous devez m'aimer. но вы обязаны меня любить. C'est pas moi qui le dis, c'est Jésus. Я не говорю, не я сказал, это Иисус сказал. Gloire à Dieu. Слава Богу. Amen. Il y en a au moins un qui m'aime. Merci Seigneur. Есть минимум один меня любит, это уже хорошо, слава Богу. Il faut comprendre Нужно понимать, que ces choses-là deviennent des distractions qui nous font perdre le focus. что эти вещи это как отвлекающие моменты. Vous savez, au début de la pandémie, Знаете, в начале пандемии, quand ils ont fermé les églises, когда они закрыли церкви, il y a un pasteur qui m'a dit, l'église va fermer, on va perdre l'église. один из пасторов мне сказал, церковь закроется, и мы потеряем церковь. Je dis à ce pasteur, ben voilà, qu'est-ce que tu dis là? Я ему сказал, что ты говоришь? Qu'est-ce qui sort de ta bouche? Что исходит из твоих уст? Puis là, il m'a dit, oui, mais si les gens ne viennent plus à l'église, ils ne donneront plus. Я ему сказал, ну если люди больше в церковь не приходят, тогда никто не будет жертвовать. Puis s'ils ne donnent plus, on va perdre notre bâtisse. Если люди не будут жертвовать, мы потеряем свое здание. Et j'ai repris ce pasteur-là. И я, так скажем, поправили этого пастора. J'ai dit, voyons, t'es fou. Я сказал, что ты ненормальный. T'es fou. Ну, как переведу, как он сказал, ты сумасшедший, что ли? Premièrement, on ne dépend pas des gens, on dépend de Dieu. Во-первых, мы не зависим от людей, мы зависим от Бога. Cette œuvre-là, c'est une œuvre de Dieu. То, что мы делаем, это дело Божье. Et je parle de votre église. И я говорю за вашу церковь. Votre église, c'est une œuvre de Dieu. Ваша церковь – это Божье дело. Je sais comment vous êtes arrivés ici. Я знаю, как вы сюда пришли. Je sais que c'est Dieu. Я знаю, что это Бог. Parce que je sais ce que Dieu a mis dans mon cœur quand vous êtes venus ici. Я знаю, что Бог положил в мое сердце, когда вы сюда пришли. À partir de ce moment-là, С этого момента c'est pas l'œuvre d'un homme, это не дело какого-то человека. c'est l'œuvre de Dieu. Это дело Божье. Elle ne dépend pas des hommes, И оно не зависит от людей, elle dépend de Dieu. оно зависит от Бога. Quand tu donnes, Когда ты даешь, tu ne rends pas un service à l'église. ты не окажешь услугу церкви. Tu prépares une bénédiction pour toi. Ты готовишь благословение для себя. Parce que toi, tu sèmes dans l'œuvre de Dieu. Потому что ты жертвуешь, ты сеешь в дело Божье. Mais vous savez ce que je dis, même à notre assemblée? Знаете, что я сказал даже в нашей церкви? Si l'argent ne vient pas d'ici, elle va venir d'ailleurs. Если финансы не придут отсюда, они придут откуда-то с другого места. Mais la bénédiction va aussi aller ailleurs. Но благословение также пойдут в другие места. C'est simple, hein? Это очень просто. Donc, j'ai expliqué à ce pasteur-là, on ne dépend pas des hommes, on dépend de Dieu. Я объяснил этому пастору, что мы не зависим от людей, мы зависим от Бога. Et deuxième des choses, И вторая вещь. il va t'arriver ce qui sort de ta bouche. Ты пожнешь то, что исходит из твоих уст. Parce que c'est ce que tu confesses, c'est ce que tu vas vivre. Потому что ты пожнешь от твоих плодов твоих уст. Et la parole que j'ai pour vous ce matin se trouve dans Marc au chapitre 11, И слово, которое я имею для вас сегодня, находится в Евангелии от Марка, 11 главу, à partir du verset 22. с 22 стиха. Jésus dit quelque chose de très, très important. Иисус говорит такую вещь, которая очень-очень важна. Au verset 22, ça dit que Jésus prit la parole puis il leur dit « Ayez foi en Dieu ». В стихе 22, Марка 11, 22 написано, Иисус говорит, имейте веру Божью. Ayez foi en Dieu. На французском написано, имейте веру в Бога, на французском языке. Et dans le grec, le mot qui est utilisé là, И в греческом языке то слово, которое здесь используется, le mot « en le mot в, veut plutôt dire « ayez la foi de оно означает иметь веру чьи.
Donc, c'est pas seulement ayez foi en Dieu, Это не просто иметь веру в Бога, mais aie la foi de Dieu. но иметь веру Бога. Oh, ça, c'est d'autres choses. Это что-то другое уже. Qu'est-ce que ça veut dire, ça? Что это означает? Dans Romains au chapitre 12, В Римлянам 12 главе, au verset 3, в 3 стихе, ça dit que Dieu a départi en chacun de nous une portion de foi. написано, что Бог дает каждому из нас меру веры. Ça, c'est la foi de Dieu. Это вера Бога. Ça, c'est la foi que Dieu a déposée en toi. Это вера, которую Бог вложил в тебе. Ça, c'est la foi qui fait que tu as pu devenir enfant de Dieu. Это вера, которая сделает, что ты смог стать Божьим ребенком. C'est la foi qui fait que tu as reçu le pardon de tes péchés. Это вера, которая делает, что ты принял прощение грехов. C'est cette foi-là, tu as cru dans ce Dieu-là qui t'a donné la vie. Именно эта вера, когда ты поверил в этого Бога, именно эта вера дала тебе жизнь. Et quand on continue de lire, И мы продолжаем читать. Jésus dit, je vous le dis en vérité, Иисус говорит, истинно, истинно говорю вам, si quelqu'un dit à cette montagne, если кто скажет горе этой, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, поднимись и вернись в море, et s'il ne doute point en son cœur, mais qu'il croit ce qu'il dit, arrive. и не усомнится в сердце своем, но поверит, что сбудется по словам его. Voyez-vous ce qui est intéressant? Видите то, что очень интересно? Jésus ne dit pas si la personne croit que la montagne se jette dans la mer. Иисус не говорит, если человек поверит, что гора поднимется и вернется в море, Ou il ne dit pas si la personne pense qu'elle doit se jeter dans la mer, или если человек думает, что он должен броситься в море. mais si il dit. Но если он скажет, Et c'est là souvent le problème avec les chrétiens. вот где обычно проблема с христианами. C'est pas ce que tu crois. Это не то, что ты веришь, Qu'est-ce que tu dis? но что ты говоришь. Comprenez ça. Поймите это. C'est vraiment important. Это очень важно. Parce que souvent, il y a des choses qu'on va croire en nous, Потому что есть вещи, в которых мы будем верить. mais on va dire le contraire. Мы будем говорить обратное. Comprenez ça. Поймите, On va croire des choses en nous, dans notre pensée, dans notre cœur, мы будем верить каким-то вещам в мыслях, в наших сердцах. mais on va laisser sortir de notre bouche des mots qui expriment le contraire. Но мы будем говорить из наших уст то, что означает обратное. Combien il y en a qui croient que Jésus guérit encore aujourd'hui? Сколько из вас верят, что crois Иисус ça. до сих пор исцеляет? Ben, vous seriez surpris de voir le nombre de chrétiens que je rencontre, Вы будете удивлены, каким количеством верующих, которые я встречаю, qui, comme vous, croient que Jésus guérit aujourd'hui. которые, как и вы, верят, что Иисус сегодня исцеляет, Mais quand eux vivent la maladie, но когда они переживают болезнь, ou quand eux vivent les problèmes, или когда они переживают какие-то проблемы, ils ont de la difficulté à recevoir la guérison pour eux-mêmes. им трудно принять исцеление для самих себя. Je parle avec des gens qui vont dire, ah, mon mal de dos, Я говорю с людьми, которые говорят, о, у меня спина, боль в спине. mon cancer, Мое сердце просто там такое прямо взрывается. mon arthrite. Артрит у меня. Je veux te dire quelque chose. Я тебе скажу следующее. Si c'est ton mal de dos, ton cancer et ton arthrite, Если это именно твоя боль в спине, твой рак или твой артрит, garde-les. оставь это себе. Garde-les. Оставь себе. Quand j'ai mal au dos, c'est pas mon mal de dos. Когда мне спина болит, это не моя боль. Ça, c'est le résultat du péché. Это последствия греха. Pas parce que j'ai du péché dans ma vie, Не потому что я там согрешил где-то, mais le péché dans le monde amène la maladie. но грех в мире приносит болезнь. C'est pour ça qu'on est malade. Вот почему иногда мы болеем. C'est pour ça que la maladie existe. Вот почему болезнь существует. À cause du péché d'Adam. Из-за греха Адама. Mais quand Christ est mort sur la Но croix, когда Христос умер на кресте, il nous a rachetés de cette Он malédiction-là. искупил нас от этого проклятия. La Bible dit qu'il a porté nos maladies et nos infirmités. Библия говорит, что Он взял на себя наши болезни, наши немощи. Du moment où je suis racheté, С того момента, как я искуплен, du moment où je n'appartiens plus à la malédiction, я уже не принадлежу проклятию. la maladie n'a plus aucune emprise dans ma vie. Болезнь уже не имеет власти надо мной. Elle n'a aucun droit d'être là. Никакого права внутри меня. Et je ne peux pas appeler ça mon mal de dos, mon cancer. Я не могу назвать это мой рак, моя боль в спине.
Ça sort de la bouche des chrétiens. Это исходит из наших уст, из уст верующих. Mais de la même bouche, ah, Jésus m'a guéri. Но те же самые уста говорят, Иисус исцелил меня. Mais mon mal de dos. Но моя спина и боль, C'est pas comme ça que ça fonctionne. не так она работает. C'est pas ce que tu penses. Это не то, что ты думаешь, C'est pas ce que tu crois. не то, во что ты веришь, C'est qu'est-ce qui sort de ta bouche. но что исходит из твоих уст. Vous savez, au mois de avril, à fin avril de cette année, Знаете, в конце апреля этого года j'ai été hospitalisé pendant un peu plus qu'une semaine. я был госпитализирован чуть больше недели. C'est vraiment intéressant. Это было очень-очень интересно. Je suis venu à l'église, comme à mon habitude, je suis arrivé à l'église vers 5 heures du matin. Я пришел в церковь, как по привычке, я в 5 утра пришел в церковь. Et j'ai commencé à me sentir vraiment mal. Я начал чувствовать себя плохо. Comme si j'avais mangé un gros repas. Словно я покушал очень много, очень много покушал. Mais ça faisait plus que 24 heures que je n'avais pas mangé. Ну, больше 24 часов я не кушал. Et puis, j'ai une autre montre qui est une Fitbit, vous connaissez, qui met les battements de mon cœur. Окей. У меня есть другие часы, на которые можно видеть, как сердцебиение можно увидеть. Et là, je me suis mis à avoir des sueurs. И сразу я начал потипот, начал с меня течь. Je sentais comme des palpitations à mon cœur. Я чувствовал, как сердцебиение сильное. Et là, ma montre me montrait que mon cœur montait à 140. И на моих часах я увидел, что мое сердце поднималось до 140. Tout d'un coup, il descendait à 110. И потом спускался до 110. Là, il remontait à 140. А потом еще 140. Là, il redescendait. И 110. Là, je me dis, je pense que c'est pas normal. Я потом подумал, похоже, что это ненормально тут что-то. Je pense qu'il y a quelque chose qui fonctionne. Наверное, тут что-то неправильно работает здесь. Puis, mon médecin, moi, il est chrétien. Мой врач, он верующий, христианин. Merci Seigneur pour les médecins. Слава Богу за врачей. Et puis, je l'ai téléphoné tout de suite. Я его набрал прямо с места. On était à peu près 6 heures du matin. Это было где-то 6 утра. Puis, il répondait pas. Он не поднимал трубку. Je me suis rendu en avant de l'hôpital à la Chine, j'ai tout d'un coup, tu sais. Я поехал возле, в больницу в Лощине здесь. Finalement, pas de réponse, j'ai décidé de m'en aller chez nous. Никто не отвечает. Я решил поехать домой. Le médecin m'appelle en chemin. И по дороге мне мой врач звонит. J'explique ce qui se passe. Я ему объясняю, что происходит. Il dit, va-t'en à l'hôpital tout de suite. Он говорит, сразу останови машину, повернись назад в больницу. Moi, je dis, je vais me reposer chez nous. Я ему сказал, я хочу пойти отдохнуть дома. Il dit, non, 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 l'hôpital. Он говорит, нет, больница. Donc, je me suis rendu à l'hôpital dans mon coin, à Saint-Eustache. И я поехал тогда дальше, там, где я живу, в Сент-Эсташ. Là, on est dans la pandémie, un paquet de protocoles à respecter. Знаете, во время пандемии много нужно протокол соблюдать. Je vais à l'urgence, j'explique mon cas. Я прихожу в скорую помощь у нас. В скорую помощь я объясняю свою ситуацию. L'infirmier regarde mon cœur. И врач, он осматривает мое сердце. Il me prend par le bras, il dit, viens-t'en. Он берет меня за руку, пошли. Et puis, on s'est tout de suite en allé dans une salle d'urgence spéciale. И мы сразу повели в такой специальный зал, именно. Là, ils ont emmené les belles jaquettes d'hôpital. И они принесли красивые пиджаки для халатики. Ils m'ont dit, mets ça tout de suite. Они говорят, одень это прямо сейчас. Je me suis déshabillé, j'ai mis la Я jaquette, j'ai взял, plié mon linge. я мои одежды положил, взял то, что мне подарили. Entre-temps, je dis, Seigneur, mets ta main. И я говорю, Господи, просто пусть рука твоя будет. Et là, quand j'ai dit ça, là, j'ai commencé à filer vraiment mal. И когда я только это сказал сразу, еще я себе стало хуже чувствовать. Je suis venu tout en sueur. И я начал потеть еще больше. J'avais plus de force. Силы от меня ушли. J'ai tiré le rideau, puis il y avait un infirmière. Je pense que ça va pas bien. Là. И я открыл шторы, я сказал одной медсестре, похоже, что не очень хорошо идет. Dès qu'elle m'a vu, elle dit, non, couchez-vous dans la civière, couchez-vous. Она только сказала, не, ложись на это. Parce qu'elle voulait pas que je tombe à terre, il aurait fallu qu'il m'en Как называется, сивер. Как? Ложись на кушетке, потому что она не хотела, чтобы я упал в обморок, прямо в обморок. Et là, ils ont lancé un code d'urgence et j'ai fait ce qu'ils appellent un choc vagal. Là, ils ont Lancé un code d'urgence Oui. et j'ai fait ce qu'ils appellent un choc vagal. Choc vagal, c'est.
Ouais, mais c'est un petit peu plus intense que ça. Ouais, ben, comme inconscient. Ah, Ouais. ok. Ouais, je vais To dire jest comme ça. tak dat w tym momencie ja nie poтерял сознание, ну, такое состояние. Puis là, le cœur, une chute de pression, vraiment. Тогда давление drastique. сердца, ну, давление упало сильно. Et là, j'avais plein de médecins, des infirmières. И autour de вокруг moi. меня много врачей, медсестр. Là, ils m'ont emmené dans une autre salle sur la civière. И они меня уже на носилку повели в другой зал. J'étais à moitié conscient de ce qui se Я был passait. наполовину, наполовину осознавал, наполовину нет. Как бы так. Et là, j'entendais le médecin qui criait après les autres, puis il disait, on le perd, on le perd. И я слышал, как врач кричал другим, мы сейчас теряем его, он умирает. Et la seule chose que lui disait, c'est, on le perd, on le perd, on le И perd. единственное, что он говорит, кричал только, и он уходит, он умирает, умирает. Et là, il criait après une infirmière parce que là, il devait me rentrer des aiguilles, mais ça colle, il faut qu'il tienne avec un collant. Mais le collant, il ne fonctionne pas parce que je suis tout trempé. Он кричал так, потому что медсестра должна была меня как сделать капельницу поставить, но иголку заходила, но невозможно было как пластырь, потому что он был весь мокрый от пота, поэтому пластырь не держался, да. Là, je l'entendais dire à l'infirmière, dépêche, on le perd, on le И я perd. слышал, как он кричал этой медсестре, постарайся, побыстрее, потому что он умирает. Puis je l'entendais, elle, répondre, ça ne fonctionne pas, ça И я слышал, fonctionne как она pas. отвечает, не получается. Et là, l'Esprit de Dieu m'a parlé. И тогда Дух Божий сказал мне, Je n'étais plus capable de respirer. я уже не мог дышать. Je peux vous essayer de vous imaginer ça. Là. Tu ne respires plus. Je le sais que je ne respire plus. Вы знаете, я хочу, чтобы вы поняли, то есть я знаю, что я уже не дышал. J'essaie de respirer, mais Я il y en a pas, ça пытаюсь marche pas. дышать, но все, нет воздуха. Le médecin écrit, on le perd. Врач говорит, что мы теряем его. L'infirmière dit, ça ne marche pas. Медсестра говорит, не получается. Puis les autres, je ne sais même pas ce qu'ils font. Другие, я не знаю, что они там делают. Et l'Esprit de Dieu me parle. И Дух Божий говорит мне, Puis il me dit, inquiète-toi pas. он говорит, не переживай. Je n'ai pas fini avec toi. Я с тобой еще не закончил. Moi, je suis venu en paix. И я тогда уже мир пришел во мне. Tout d'un coup, l'air a rentré. Сразу же опять я начал дышать. Et le médecin continue de crier, on le perd, on le perd. И врач продолжает кричать, мы теряем его, мы теряем его. Puis moi, j'ai regardé l'infirmière. И я смотрел на медсестру. J'ai mis la main sur elle. Я положил руки на нее. J'ai dit, prends de l'Ipafix. Ça, Ipafix, Ça, ça c'est un collant spécial. Это есть такой специальный лейкопластырь, называется лейкопликс. Он говорит, он уже подсказал медсестре, возьми лейкопликс. Là, l'infirmière me regarde. Она меня смотрит, медсестра. Elle essaye de faire ses choses, ça ne fonctionne pas. Она пытается свои делать, не получается. Le médecin, lui, continue de crier. А врач еще кричит. Puis je remets ma main sur elle. Я еще раз руку ложу на нее. Puis je dis, regarde-moi. Я ей говорю, на меня посмотри. Là, elle m'a regardé dans le visage. Она посмотрела мне в лицо. Je dis, prends de l'Ipafix. Я ей сказал, возьми лейкопликс, такой лейкопластырь. Ouais, ça va fonctionner. Это думаю, что сработает. Et là, elle a pris l'Ipafix. И она взяла лейкопликс. Là, ça a collé. И это получилось. Ils ont fait ce qu'il y avait à faire. И они сделали то, что нужно было делать. Là, je suis revenu vraiment correct. И я вернулся нормально. Et là, eux, ils ont arrêté. И они остановились. Ils ont dit, qu'est-ce qui vient de se passer? Они говорят, они сами врачи говорят, а что же случилось сейчас только что? Les infirmières ont dit, monsieur, c'est irréel ce qui vient d'arriver. И там, как медсестры, медбратья там говорили, которые были там, говорят, мы, господин, мы вообще то, что было здесь, только что это просто нереалистично. L'infirmière a dit, comment vous pouvez m'expliquer comment faire mon travail? Как вы можете мне объяснить, как я могу свою работу делать? Comment vous connaissez ça? Откуда вы это знаете? Je ne connais pas ça. Я говорю, я не знаю. Le médecin dit, qu'est-ce que vous faites dans la vie? И меня врач спрашивает, а что вообще в жизни вы делаете? Вы кто? Moi, je suis pasteur. Я пастор. Je suis juste un pasteur. Я просто пастор. Puis on dit, non, non. Il dit, avec la lecture qu'on avait, Если взять то, что мы увидели, наши датчики, то, что мы могли увидеть, tu devrais être mort. ты должен умереть. Mais tu nous as parlé. Но ты еще с нами говорил. Tu nous as même dit quoi faire. Ты даже нам сказал, что делать, подсказать, что делать. C'est irréel. Это нереалистично. Puis faire une histoire courte, ils ont passé des tests И чтобы укоротить историю, они сделали еще дополнительные тесты, et ils ont découvert qu'il y avait une masse à l'estomac. и они обнародовали, что была какая-то масса внутри. Et cette masse-là a provoqué des ulcères. И эта масса, она провоцировала
yazva. Et il y avait des ulcères dans l'œsophage et dans tout l'estomac. E bwila yazva vies dev vjiludke. Qui a amené beaucoup de saignements. E izanik bwila munoga krava techeni. Et là, je filais pas bien parce qu'il y avait au moins 2 litres de sang dans mon estomac. E apitaba tudo patosh vmayom jiludke bwila kita okula 2 litrov kravi. C'est pas du sang que j'ai perdu d'un coup, là, c'est l'accumulation. Etani krov katoya patira za munavene eta krov katoya abraza sabralas. Là, ils ont passé des tests. Ani izali teste. On dit, voici ce que vous avez. Voto što u vas jest. Et maintenant, vous allez devoir être traité pour tout le reste de votre vie. E bo tiper iza eta situație și va sujiz vu bulece eta imit. Moi, j'étais assis dans la chambre. Ya sigil vkom na ce. J'ai regardé le médecin avec un grand sourire. Ya na vracia smatril stak sulib ko istakoi. Et j'ai dit au médecin, ça, c'est ce que toi, tu dis. Ya skaza vraciu eta to što ti govoriš. Il dit, non, vous ne comprenez pas. Vas kazal no vi na vera ni panimaite. Non, moi, je te comprends très bien. Ya skazal niet ya panimai što vi ime što vi govorite. Mais ça, c'est ce que toi, tu dis. No eta to što vi govorite. Maintenant, on va voir qu'est-ce que Dieu dit. No pa тебе посмотришь то, что Бог скажет. Et les infirmières venaient prendre la pression. И медсестры приходили, чтобы мерить давление. Et là, ils étaient paniqués. И они в панике были. Parce qu'ils disaient, la lecture qu'on fait, ça ne fonctionne pas avec comment t'es. И они говорили, ну, то, что мы меряем, не соответствует тому, как ты себя ведешь. Ben, juste pour vous dire, ça a été au point que le médecin a dit à l'infirmière, appelle-moi plus à cause de la pression. И это было настолько такая ситуация, что врач сказал медсестре, если только из-за давления, мне хватит, больше не звони мне, а то не поймешь, что с его давлением, больше не звони мне по давлению. Parce qu'il disait, tu devrais être sa connaissance. Врач говорит, ты должен был потерять сознание. Non, ça, c'est ce que toi, tu dis. А я говорил, да, это то, что ты говоришь. Il n'aimait pas ça. Но ему это не нравилось. Et les gens me demandaient, comment tu vas? И люди спрашивали меня, а вообще, как ты себя чувствуешь? Je vais bien. Я им говорил, хорошо. C'est juste que mon corps ne le sait pas. Просто мое тело пока еще не знает об этом. Mais il est fou, ce gars-là. Или говорят, ну, какой-то сумасшедший какой-то. Je leur ai expliqué, non. Я им объяснил, Jésus m'a guéri. что Иисус исцелил меня. Mais mon corps Но мое тело ne le sait pas encore. еще не знает об этом. Mais mon âme le sait. Но моя душа знает об этом. Mon esprit le sait. Мой дух знает об этом. Moi, je suis guéri. Я исцелен. Mais mon corps ne le sait pas. Но мое тело пока еще не знает об этом. Moi, je vais bien. Но я на самом деле себя хорошо чувствую. Et ça a été de même tout le temps que j'étais à l'hôpital. И именно так и все время пока был в больнице. Et quand est venu le jour où je quitte l'hôpital, И когда пришел день, когда меня должны были выписать, il y a une infirmière qui est venue me voir dans ma chambre. одна медсестра пришла в палате, где я находился. Regardez ce qu'elle a dit. Смотрите, что она сказала. Dieu est grand. Бог велик, Бог большой. Elle a dit, je devais vous avant que vous quittiez. Она говорит, я очень хотел с вами увидеться, прежде нежели я уйду. Parce qu'elle dit, moi, c'est ma première journée ici aujourd'hui. Потому что это мой первый день сегодня. Mais toutes les autres infirmières parlent de vous. Но все медсестры только о вас и говорят. Puis à côté de votre nom dans le poste des infirmières, И вот напротив вашей фамилии, там, где у медсестры, там в комнате, у них специальная комната, где они пишут фамилии, как, ну, пациентов. il y a quelqu'un qui a écrit porte-bonheur. И кто-то там написал счастливчик. Moi, j'ai ri vraiment. И я там начал смеяться. On m'a appelé plein de choses, mais jamais porte-bonheur. Мне очень дали разные названия, но никогда счастливчика не называли. J'ai dit, pourquoi porte-bonheur? Почему счастливчик? Puis là, regardez ce qu'ils m'ont dit. Не счастливчик, приносящий счастье. Да. Я говорю, почему такое название приносящий счастье? Ils ont dit, monsieur, depuis qu'on vous a hospitalisé dans cette aile ici à l'hôpital, Я спросил, почему такое? Они сказали, дорогой человек, с того момента, как вас госпитализировали именно в эту часть больницы, il n'y a eu aucun cas d'urgence ou de crise dans notre aile. с того момента до сих пор не было никакого человека, как бы, ну, с ургенсом, никого не привезли со скорой помощи, таких вещей не было у нас. Il y avait 2 infirmières, une marocaine qui était musulmane et puis une autre qui était française. Были две медсестры, одна из Марокко, другая из Франции. Qui, elles, ont remarqué que depuis que vous êtes rentrés ici, Они заметили, что с того момента, как вы здесь, tout est calme. все спокойно. Il n'y a personne qui est mort. Никто не умер.
il n'y a personne qui a eu besoin d'une intervention urgente dans notre aile. ni kamuni nous jabula akazata koyo srochno takoyo non pomosh. Puis je lui ai dit, ben, ça doit arriver souvent. Là. No ya gavru na vena tak do jembu chasta. Elle dit, monsieur, ça fait 3 ans que c'est pas arrivé ici. Господин, 3 года как такого не было здесь. Elle dit, les infirmières veulent venir dans votre chambre. Медсестры сами хотят к вам попадать в порядок. Parce qu'ils disent que quand on rentre dans votre chambre, on sent la paix puis le calme. Они говорят, что они, почему они хотят, потому что когда они попадают в вашу палату, они чувствуют мир и такое спокойствие. Moi, je l'ai regardé avec un grand sourire. И я на нее смотрю с такой большой улыбкой. Puis j'ai expliqué, ça s'appelle la paix de Dieu. Я объяснил, что это называется мир Божий. J'ai expliqué que moi, j'étais un pasteur, je servais Dieu. Я говорю, что я пастор, я служу Богу. Il m'a envoyé passer un examen 1 mois plus tard. Месяц спустя они меня отправили пройти какое-то обследование. Au CHUM à Montréal. В центральный госпиталь в Монреале. Un examen plus approfondi. Экзамен, который более, исследование такой более глубокий. L'homme qui m'a passé l'examen Человек, который проводил этот экзамен, pensait que c'était des médecins qui lui faisaient une blague. он подумал, что врачи над ним шутят. Parce que lui, il a lu le rapport. Он прочитал рапорт, что врачи писали, как историю, так скажем. La première chose qu'il m'a dit, c'est, vous devez filer, vous devez vous sentir vraiment mal. Он прочитал, думает, он мне сказал, вам, наверное, очень плохо, да? Mais il dit, non, c'est impossible. Он говорит, как, это же нереалистично. Finalement, il a rentré ses caméras. Он свои камеры все поставил. L'examen qui devait durer à peu près 30 minutes a duré pas plus que 5 minutes. Экзамен, который нужно было провести где-то полчаса, только 5 минут прошел. Il a tout entier, il dit, ça, c'est une mauvaise blague. Он сказал врачам, это плохая шутка, так не нужно шутить со мной. Monsieur, vous avez rien. Господин, у вас ничего нет. Il dit, avec les autres résultats qu'on a, С другими показаниями, которые у нас есть, c'est impossible qu'il n'y ait rien en 1 mois. это просто невозможно, чтобы за месяц, Il dit, votre estomac, même pas une cicatrice. что ваш желудок даже нету, даже шрамов нету. L'œsophage non plus. Нету ни спайков, вообще, как называется, пищевод вообще все хорошо. Il dit, c'est impossible qu'il y avait des ulcères, comme ils ont dit. Это невозможно, чтобы там у вас были язвы, как говорили. Je l'ai regardé lui aussi avec un sourire. Я на него тоже смотрел с улыбкой. Je dis, non, il était là. Я говорю, было. Mais il dit, ça part pas tout seul. Он говорит, ну это же сам с собой же не уходит. T'as raison. Я ему говорю, да, ты прав. Ça part pas tout seul. Сам не уходит. Jésus le fait. Иисус это делает. Pourquoi je vous raconte cette histoire-là? Почему я вам говорю эту историю? Jésus il dit, Иисус говорит об этом. s'il dit, Если кто скажет, puis qu'il croit dans son cœur, и если он поверит в сердце своем, et qu'il ne doute pas, если он не будет сомневаться, il va voir la chose arriver. он увидит происходящее. Qu'est-ce que tu dis? Что ты говоришь? Qu'est-ce qui sort de ta bouche? Что исходит из твоих уст? Sur toi, О себе самом, sur ta famille, о твоей семье, sur ton futur, о твоей будущее, sur ton travail, о твоей работе, ta santé, твое здоровье, tes finances, твои финансы, ta marche avec Dieu, твое хождение с Богом, sur l'Église. о церкви. Qu'est-ce qui sort de ta bouche? Что исходит из твоих уст? C'est plus important Это намного важнее, que ce que tu crois. чем то, во что ты веришь. Vous savez, les gens, ils sont, oh non, moi je crois en Dieu, je crois en Dieu, je crois en Dieu. Знаете, люди они такие, я верю в Бога, я верю Богу, я верю. Qu'est-ce que ça fait? Что это делает? Ну какая разница? Puis ça, Ну, что дальше? tu crois en Dieu. Ты веришь в Богу? Wow. Вау. La Bible dit que les démons aussi croient en Dieu. Библия говорит, что даже демоны тоже верят. Les démons croient que Dieu existe. Демоны верят, что бесы верят, что Бог есть. Puis ils tremblent. Но они трепещут. Qu'est-ce qui fait la différence entre toi et les démons? Какая разница между тобой и демонами? Tu crois en Dieu, ils croient en Dieu. Ты веришь в Богу, и они тоже верят. Hello? Si tu n'es pas capable de dire Amen, tu peux dire ouch, hein? La différence, c'est qu'est-ce qui va sortir de ta bouche. Разница в
što ishodit s tvojih usta. Déclare la parole de Dieu. Провозглашай Слово Божие. Déclare la bénédiction. Провозглашай благословение. La Bible dit qu'il ne doit pas sortir. La Bible dit de la même bouche, des fois, sort la bénédiction et la malédiction. Библия говорит, что из тех же самых уст не могут исходить и благословение, и проклятие. Et la Bible dit, il ne doit pas en être ainsi. Библия говорит, что так не должно быть. De ta bouche, c'est la bénédiction qui doit sortir. Из твоих уст именно благословение должно исходить. La bénédiction sur tes enfants, Благословение на твоих детях, sur ta femme, на твою жену, ton mari, на твоего мужа, sur ton pasteur, на твоего пастора, l'église, на церковь, les frères, les sœurs, на братьев, на сестер, ton travail, ta business. работу, твой бизнес. Parce que c'est ce que tu vas déclarer qui va arriver. Потому что именно то, что ты говоришь, и будет приходить в твою жизнь. Comment est-ce que Dieu a créé le ciel et la terre? Как же Бог сотворил небо и землю? Il a dit. Он сказал. Dieu a parlé aux éléments. Бог сказал этим вещам. Et c'est important de réaliser que la parole de Dieu nous enseigne ceci. Это важно понимать то, чему учит нас Слово Божие. Il n'a pas simplement pensé que la terre soit puis elle fut. Это не просто думать, пусть земля будет. Il n'a pas simplement pensé que la terre produise les animaux puis les plantes. Это не просто думать, пусть из земли будут и животные, и растения. Parce que s'il aurait seulement pensé, Потому что если Бог только думал, ça serait juste resté là. это бы оставалось только здесь в разуме. Ça provoque rien dans le monde spirituel. То, что Бог бы так думал, оно бы ничего не производило в духовном мире. Quand est-ce que le monde spirituel va bouger? Когда же духовный мир реагирует? Quand ta voix va se faire entendre. Когда голос твой звучит. La Bible dit que la terre produise. Библия говорит, да произойдет земля. Et la terre produit. И земля начала производить. Que les eaux produisent. Чтобы воды производили. Et les eaux ont produit. И воды они производили. Et regardez, quand il a créé l'homme, Смотрите, когда он сотворил человека. il n'a pas juste pensé à créer l'homme à son image. Он не просто задумал сотворить человека по своему образу. Mais la Bible dit qu'il s'est dit, faisons l'homme à notre image. Библия говорит, что он сказал, сотворим человека по нашему подобию. La По образу. Bible dit de Dieu, il dit la chose arrive, il ordonne, elle existe. Библия говорит о Боге, что он говорит, и вещь случается. Он приказывает, и все случается. Ce pouvoir-là, cette autorité-là, il nous l'a donné. И эта сила, эта власть, он дал тебе и мне, он дал нам. Tu dois, si tu as mal dans ton corps, Если тебе где-то больно в твоем теле, parle à ton corps. говори своему телу. Moi, je prends une marche à tous les matins maintenant, je marche 4 km par jour. Я каждое утро хожу 4 километров. L'autre jour, je marchais ici, puis je prie, je descends le bord de l'eau à la Chine. Последний раз я молился, я шел, как обычно, и я вдоль реки Лашина. Puis j'ai eu une vieille blessure à un genou il y a plusieurs années. И у меня есть старая рана на колене уже долгие годы. Et là, en prenant ma marche, le genou s'est mis à me faire mal. И когда я ходил, колено начало болеть. Mais vraiment mal. Очень больно было. Je n'ai pas arrêté de marcher. Я не перестал ходить. J'ai même pas commencé. Ah non, c'est trop, je vais retourner à l'église. Я даже не начал, настолько больно, не. Лучше все, остановлюсь и вернусь обратно в церковь. Non, Нет. j'ai parlé à mon genou. Я начал говорить о колене. Toi, tu es guéri dans le nom de Ты Jésus. исцелен во имя Иисуса. La douleur, tu quittes mon corps. Боль, ты покидаешь мое тело. Satan, toi, tu es un menteur. Сатана, ты обманщик. Ты лжец. 10 minutes plus tard, 10 минут спустя, c'est fini. все, Plus de douleur, ни боли, plus de craquement, ничего такого, не было там, не хрустит ничего. rien. Ничего. Qu'est-ce que tu dis? Что ты говоришь? Ah, je suis pas capable. Не могу. On ne pourra jamais faire ça. Никогда это не сделаем. Ça coûte trop cher. Очень дорого. Pasteur, Пастор, les désirs que tu as sont trop grands. твои аппетиты слишком большие. Ça, là, on n'a pas les finances. pour У ça. нас нет финансов для этого. Ça se peut que tu n'aies pas les finances, Может быть, у тебя нет этих финансов, mais Dieu les a. но у Бога есть. Fait que limite-toi pas à tes finances, Не лимитируй себя твоими финансами. cherche les finances de Dieu. Ищи финансов Божьих. Appelle la bénédiction de Dieu dans ta maison. Призови благословение Божье в твой дом. Vous savez, on a organisé une grande conférence à Cuba il y a 3 ans. Знаете, 3 года назад мы организовали большую конференцию христианскую в Кубе. Faire une histoire courte, là, ça coûtait 30 000 И знаете, чтобы коротко было, это стоило $30 000 3 semaines avant qu'on parte, on avait juste 15 000.
3 do поездку в нашу было 15 000. Le comité de l'Église m'a parlé. И совет церкви вызвали меня и рассказали, что к чему. Ils ont dit, là, pasteur, il faut prendre des décisions. Сказали, пастор, нужно принимать решение. Il nous reste juste 3. 3 недели остается, Il manque 15 000 и не хватает 15 000 долларов. En plus, tu avais commandé 1000 Bibles à 4 chacune. Ты еще заказать еще дополнительно 1000 Библий за $4 каждая Библия. Là, je les ai regardés. Je dis, vous avez Я на raison. них посмотрел, я говорю, да, вы правы. C'est vrai, vous avez raison. Вы правы, вы правы. Je commande 1000 Bibles de plus. Я еще 1000 Библий дополнительно закажу. Là, ils ont dit, non, pasteur, tu comprends pas. Là. Но они сказали, пастор, это же не смешно, ты, наверное, не понимаешь. Il manque 15 000. Пастор, по губам, не хватает 15 000. On ne peut pas commander 1000 Bibles de plus. Мы не можем еще 1000 Библий еще заказать, еще 4000 сверху. Je dis, oui, on va commander 1000 Bibles de plus. Я сказал, да, мы еще закажем еще 1000 Библий дополнительно. Commander 1000 Bibles de plus. Мы еще заказали 1000 Библий сверху. Je dis, combien de temps qu'il reste? Я спрашиваю, а сколько времени остается? 3 semaines, 3 недели, 21 jours. 21 день. Puis vous pensez que Dieu ne peut pas faire rien en 21 jours? Вы думаете, что Бог за 21 дней не может ничего делать? Je dis, non, commandez 1000 Bibles. Не, заказывайте еще 1000 Библий. Quand on est parti à Cuba, Когда мы поехали в Кубе, on avait les 2000 Bibles. у нас были эти 2000 Библий, которые мы заказали. Toutes les dépenses étaient couvertes. Все расходы были покрыты, Puis on a eu assez d'argent, и у нас было достаточно денег, même pour payer des vacances à des familles de pasteurs là-bas qui n'avaient jamais vu la mer. чтобы оплачивать отдых семьям пасторов там, которые никогда не видели море, которые в Кубе живут. Ça, c'est le Dieu que je sers. Это Бог, которому я служу. Celui qui dit, Он говорит, la chose arrive. и случается то, что Он говорит. Il ordonne Он дает, et ça existe. и оно существует, оно материализуется, осуществляется. Vous rappelez-vous l'histoire de la femme avec la perte de sang? Вы помните историю женщины с кровотечением? Allez relire son histoire. Идите, перечитайте эту историю. Parce qu'elle n'a pas simplement pensé de toucher à Jésus. Она не просто подумала прикоснуться к Иисусу Христу. Mais la Bible dit Библия говорит, qu'elle s'est dit, она сказала сама в себе, si je peux seulement le toucher, je vais être guéri. если я только прикоснусь к нему, я исцелюсь. C'est pas simplement une pensée qui est restée en elle, Это не просто мысль, которая осталась в ней. mais elle s'est dit, Она сказала сама себе, si je lui touche, je vais être guéri. если я прикоснусь, исцелюсь. Et vous connaissez l'histoire. И вы знаете историю. Elle a touché à Jésus, elle a été guérie. Она прикоснулась к Иисусу, и она была исцелена. Jésus n'a pas prié pour elle. Иисус за нее не молился. Il n'a pas imposé les mains. Иисус не возлагал руки на нее. Il n'a pas mis l'huile. Иисус не помазал елеем. Elle s'est dit. Она сказала в себе. Non seulement elle a eu la foi en Jésus, Кроме того, что у нее была вера в Иисуса, mais elle a déclaré les choses. она также провозглашала. Et ça a pris place dans sa vie. И это приняло место в ее жизни. Vous savez, ce pasteur-là, au début, je vous ai dit qu'il a dit que son église était pour fermer. Знаете, этот пастор, вначале вам говорил, который я рассказывал, который говорил, что скорее всего, из-за пандемии церковь закроется. Devinez quoi? Только подумайте, что Elle est fermée. церковь закрыта. Ils ont perdu leur bâtisse. Они потеряли свое здание, Il est revenu à notre église. они вернулись в нашу церковь, Il est venu me voir, puis il pleurait. и он ко мне вернулся и плакал. Il m'a dit, comment tu fais? Он меня спросил, а что, как ты делаешь? Il dit, on sert le même Dieu. Мы служим тому же Богу, C'est la même Bible. та же самая Библия. Comment ça se fait que moi, je suis fermé? Как это так? Мы закрылись, Et Dieu merci, pendant la pandémie, nos finances ont augmenté. слава Богу, во время пандемии наши финансы в церкви увеличились. Puis comment ça se fait, toi, ça a augmenté? Comment ça se fait que toi, tu as pu faire ça? Как это у тебя увеличились? Как это у тебя получилось? J'ai dit, tu as raison. Я сказал, ты прав. On sert le même Dieu. Мы служим тому же Богу. C'est la même parole. Та же самая Библия, C'est le même esprit. тот же самый Дух. Mais on ne dit pas la même chose. Но мы говорим не одно и то же, мы с тобой говорим. Oh, comprenez ça. Поймите это. Lui, il disait qu'il était pour fermer. Он говорит, что мы закроемся. Moi, j'ai dit qu'on serait bénis. Я говорю, что мы будем благословены. Lui est fermé. Они закрыты, Nous, on est bénis. мы благословены. C'est-tu parce qu'il n'est pas un homme de Dieu? Non.
nie ujele eta потому что он не Божий человек, то нет. Non, ça n'a rien à voir avec ça. Не в этом дело. C'est parce que c'était pas un vrai pasteur? Non. Может, потому что он не настоящий пастор, то нет, не в этом Ça дело. n'a rien à voir avec ça. Не в этом дело. Ça a à voir avec ce qui est sorti de sa bouche. Все исходит от того, что исходило из его уст. Intéressant. Интересно. Qu'est-ce qui sort de ta bouche? Что исходит из твоих уст? Moi, je déclare à chaque jour. Я каждый день провозглашаю. Moi, je crois au miracle parce que je crois en Jésus. Я верю в чудеса, потому что я верю в Иисуса. À chaque jour, Каждый день. je dis à ma journée qu'elle va m'apporter le bonheur puis la joie. Каждый день я говорю моему дню, что ты меня сегодня принесешь радость, мир и благословение. Pourquoi? Почему? Parce que la Bible dit, voici le jour que Dieu a créé. Потому что Библия говорит, вот день, этот день сотворил Бог. Qu'il soit pour nous un sujet de joie. Чтобы он был день для нас радости. Ben, aujourd'hui doit être pour moi un sujet de joie. Но значит, сегодня для меня должен быть радостный день. Parce que c'est sa parole. Потому что это Его Слово. Je dis que le bonheur et la grâce m'accompagnent à tous les jours de ma vie. Я говорю, благословение и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей. C'est ce que le psalmiste nous dit dans le psaume 23. Это то, что псалмопевец говорит в псалме 22. Vous connaissez le psaume? Вы знаете этот псалом? Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Да, благословение, ну, на французском языке, c'est le bonheur et Et la grâce. У нас это благость и милость на французском языке, это счастье и благодать. Сопровождают меня каждый день. Est-ce que tu es vivant? Ты живой? Oui. Ben, c'est un jour de ta vie aujourd'hui. Это день для твоей жизни сегодня. Le bonheur et la grâce doivent t'accompagner. Пусть счастье и благодать сопровождают тебя. Le jour d'aujourd'hui doit être un sujet de joie pour toi. День сегодняшний должен быть днем радости для тебя сегодня. Ouais, mais pasteur, il y a un autre verset qui dit que le malheur atteint souvent le juste. Ну, да, пастор, но Библия же там один стих написано, что несчастье часто случается с праведниками. Oui, mais il finit en disant, mais l'Éternel en délivre toujours. Но вы забываете, написано дальше, что там же написано, что но Господь избавляет всегда. Puis dans Romains, Много скорбей у праведников, но от всех их избавит Господь. et dans Romains, Но в Римлянам написано, ça dit aussi que toutes choses concourent ensemble au bien de ceux qui написано, aiment Dieu. что все содействует ко благу верующему. Ça veut dire le bon comme le mauvais. Значит, и хорошее, и плохое. Puis ailleurs, c'est écrit, И написано в другом месте, soyez toujours joyeux. всегда радуйтесь. Ça dit bien toujours. Там написано, всегда, Comment on dit toujours en russe? всегда, Всегда. да, Всегда. Oh, toujours, toujours. toujours, Всегда. toujours. Ben, toujours, c'est toujours. И всегда, это всегда. C'est pas sauf quand le malheur arrive. Это не означает, что, но кроме когда приходят трудности. C'est quelqu'un qui est joyeux aujourd'hui. Есть тут какой-то радостный человек здесь? Moi, je suis joyeux. Я радостный. On a vécu une situation dernièrement à l'église. Знаете, недавно у нас была такая ситуация в церкви, Il y a quelqu'un qui dit, pasteur, là, je prie pour toi. и один человек говорит мне, пастор, я за тебя молюсь. Il est vraiment presque triste. Это честно, прямо как со скорбью он говорит об этом. Pasteur, est-ce que ça va? О, пастор, как? Нормально? Je regarde. Я на него смотрю, я говорю, Y a-t-il une raison pourquoi ça irait pas? что есть какая-то причина, что я должен быть печальным, что? Non, mais tu sais, tout ce qui se passe. О, пастор, ты знаешь, все, что случается сейчас. Ça, mon ami, Я говорю, о, друг мой, il arrivera pas plus, pas moins de ce que Dieu va décider. знаете, все в руках Бога. Puis, Бог все контролирует, правильно. puis toute chose va concourir à mon bien. И что бы ни происходило, это будет для моего блага. Parce que je suis bon? Потому что я хороший? Ah non. Нет. Parce que la Bible le dit. Потому что Библия об этом говорит. Mais je le déclare aussi. Но я также об этом говорю. Qu'est-ce que tu déclares? Что ты говоришь? Qu'est-ce qui sort de ta bouche? Что исходит из твоих уст? Régulièrement, je prie sur mes enfants puis je déclare qu'ils vont avoir une vie de succès, de réussite. Я с постоянством возлагаю руки на молюсь за моих детей, я говорю, у них будет прекрасная жизнь, успешная жизнь. Et ils vivent le succès et la réussite dans ce qu'ils font. И они переживают благословение и успех в том, что они делают.
Et ils savent que la prière a un effet. I oni znają, że to malitwy работают. Même mes filles à l'université, souvent avant de passer un examen, ils m'appellent et disent « Papa, prie ». Мои дети, мои дочки в университете, прежде чем пройти экзамен, они мне говорят: папа, сейчас экзамен, молись. Je vais prier. И я молюсь. Mais qu'est-ce que toi tu déclares? Но что ты провозглашаешь? Tu vas réussir ou tu vas échouer? Ты пройдешь, ты сдашь экзамен, или ты не сдашь экзамен? Je vais réussir. Я сдам экзамен. Bon, ben, on va prier. Тогда помолимся. Si elle dit on va échouer, Если она говорит: папа, ну, наверное, не сдам. on va pas prier pour l'examen, on va prier pour son âme. Я не буду молиться за экзамен, я буду молиться за ее душу. Mais il faut comprendre. Нужно понимать. Jésus nous enseigne ce principe-là. Иисус учит нас этому принципу. Il dit, Он говорит, c'est celui, il dit de sa bouche. он говорит, если кто скажет, Il croit dans son cœur sans douter. и он верит, и не усомнится в своем сердце, Il va voir la chose arriver. и он увидит, будет ему, что не скажет он. Je vais terminer avec ça. Juste vous donner un exemple. S'il y en a qui sont en affaires, y en a-tu qui sont en affaires ici? Я сейчас закончу один пример. Есть те, которые занимаются бизнесом здесь. J'étais avec des chrétiens en affaires. Я был с верующими в бизнесе. Et là, il me disait comment c'était difficile. И они мне рассказывали: я был с бизнесменами, верующими бизнесменами, и они мне рассказывали, как все трудно. Là, je les écoutais. И я слушал. Alors, j'ai dit, ah, Я говорю: да, moi, je sais qu'est-ce que vous priez. я знаю, как вы молитесь. Oh, vraiment, comment tu peux savoir ça? А как ты можешь знать, как мы молимся? Non, je sais comment vous priez. И он говорит: да, я знаю, как вы молитесь. Je dis, vous priez comme ça. Вы молитесь так: Ah, Seigneur, о, Господь, fait qu'on peut savoir assez de contrats pour couvrir toutes nos dépenses. сделай так, чтобы у нас были много контрактов, чтобы покрыть все наши расходы. Hein, que tous nos comptes soient pourvus. Чтобы все наши счета, они были погашены. Puis qu'on n'ait pas de dette. Чтобы у нас не было долгов. Hein, c'est un fait qu'on puisse faire, se passer au travers. Чтобы мы могли пройти сквозь этого всего. Il y a un homme qui était là, il dit, comment tu le sais? А другой, который были со мной, он говорит: откуда ты об этом знаешь? C'est à cause de votre état. Он говорит: я смотрю на ваше состояние. Tu donnes selon votre foi, selon ce qui déclare, ce que vous sortez de votre bouche. Бог дает вам, исходя из вашей веры, исходя из того, что вы говорите через ваши уста. Tu es en business, Ты бизнесмен, puis tu pries Dieu pour que tu aies au moins l'argent à payer tes comptes. и ты молишься Богу, чтобы были хоть какие-то деньги, чтобы оплатить расходы. Fait qu'il te donne l'argent à payer tes comptes. Тогда он тебе дает деньги, чтобы платить расходы. C'est ça que tu as demandé. Ты просил C'est ça que vous avez reçu. то, что ты получил. Et on dit, OK, toi, comment tu pries? Он говорит: ну хорошо, ладно, ну а ты как молишься? Ah, Seigneur, tu multiplies mon entreprise. Я говорю: о, Господь, приумножь мое предприятие. Tu la bénis, Seigneur. Благослови, Господь. Tu multiplies mes finances. Умножь мои финансы. J'ai plus jamais besoin de travailler. Чтобы мне не было больше нужны работать. Tu me donnes tout ce qu'il faut pour prendre soin de ma famille. Дай мне все, что нужно, чтобы заботиться о моей семье. Pas juste les besoins, mais les désirs. Не только нужды, но желания. Puis en plus, je peux bénir d'autres. Чтобы я мог также благословить других. Sans limite, Без лимит, без границ. sans restriction. Без ограничений. Seigneur, tu fais qu'on devienne des références dans qu'est-ce qu'on fait. Господь, сделай так, чтобы мы были как бы примерами в том, что мы делаем. Il y a des experts, Есть эксперты. mais nous, on est les experts des experts. Мы эксперты экспертов. C'est comme ça que je prie. Вот так я молюсь. Savez-vous, Знаете, quand j'ai démarré ma business de consultant, когда я начал свой предприятие как консультант, sans jamais faire aucune publicité, я не делал ни одной рекламы. le premier client que j'ai eu, c'était une grande compagnie multinationale. Самый первый клиент, который я получил, это был мультинациональный, это международный такой вот, как консорциум такой большой. C'est eux qui m'ont appelé, Они сами меня позвонили, parce qu'eux avaient besoin. потому что они нуждались. Et puis c'est quelqu'un d'autre qui leur a parlé de moi, Это еще другой человек им обо мне рассказал, que lui n'était pas capable de régler leurs problèmes. что он не мог их вопрос решить. Puis ils ont, je connais une personne qui peut le faire, Я говорю: я знаю одного человека, он, наверное, он может. mais je ne sais pas s'il va vouloir. Но я не знаю, захочет ли он. Depuis ce temps-là,
С того момента Tous les clients que j'ai eus, c'est des multinationales. все клиенты, которые у меня, это международные предприятия. Tu sais, des compagnies qui ont de l'argent, Знаете, предприятия, у которых есть деньги, sont capables de payer, они могут оплатить. puis ils payent bien, Они платят хорошо. puis ils s'obstinent И jamais. они не спорят за цену. Ils te demandent jamais pour faire un rabais, Они не просят дизельную скидку. mais ils rajoutent toujours par-dessus ce qu'ils te Они demandent de еще faire. сверху, какой-то бонус сверху, они что-то дают. Il y a même une de ces compagnies-là Даже одно из этих предприятий, qui m'a demandé d'aider un de leurs directeurs parce qu'il y avait des troubles dans sa famille. они попросили меня помочь одному из их директоров, потому что у того были проблемы в семье уже. Puis ils savent que je suis pasteur. Они знают, что я пастор. Parce que quand tu tapes mon nom sur Google, c'est pas la compagnie qui sort. Потому что когда ты нажмешь мою фамилию в Google, там не название предприятия выходит. C'est le preacher qui arrive. Там написано пастор. Et puis cette compagnie-là dit, lui, là, c'est un bon directeur, il a des problèmes dans sa famille. Est-ce que tu peux faire du counseling avec lui, sa femme et ses enfants? Он говорит, этот человек, он хороший директор, но у него большие проблемы в семье. Можешь ли ты консультировать эту семью, то есть его, там, жену, детей? Puis on va te payer ton salaire de consultant. Мы заплатим тебе твою зарплату консультанта. Seigneur, Господь. faire du counseling. Консультировать. Pasteur, imaginez ça. Только представь себе, пастор. Counseling, Ты консультируешь, assis dans mon bureau, в моем кабинете сижу, à 200 piastres de l'heure. $200 за час. Moi, je vais faire 20 heures par semaine. Я буду делать 20 часов в неделю. Ça, c'est Dieu. Это Бог. Qu'est-ce qui sort de ta bouche? Что исходит из твоих уст? Si tu t'es parti en compagnie, c'est pas pour payer tes comptes. Если ты начал предприятие, это не только для того, чтобы оплачивать твои расходы. C'est pour faire de l'argent. Это чтобы зарабатывать деньги. Déclare que ta business fait de l'argent. Провозглашай, что твой бизнес имеет много денег. Prie Dieu pour qu'elle se multiplie. Молись Богу, чтобы она умножалась. Prie pas pour payer tes comptes. Не молись, чтобы платить расходы. Si tu veux payer tes comptes, va chez McDo. Если хочешь оплатить только расходы твои, там иди в Макдо. Va flipper des hamburgers puis paye tes comptes. Вот, да, делать гамбургеров и платить твои расходы. Est-ce que vous comprenez? Вы понимаете? T'es malade? La maladie t'atteint? Ты болеешь, вот болезнь атакует тебя. Déclare que t'es guéri. Провозгласи, что ты исцелен. Tu vas voir le médecin. Ты идешь к врачу. Gloire à Dieu pour les médecins. Слава Богу за врачей. Parce qu'ils nous montrent pourquoi prier précisément. Они покажут нам, как правильно и более точно молиться. Moi, un diagnostic qui vient d'un médecin, c'est pas une finalité. Для меня диагноз, который приходит от врача, это не безысходность. C'est une direction pour prier. Это направление, как молиться. C'est tout. И все. Prière précise, réponse précise. C'est tout. Точная молитва, точный ответ. И все. Merci Seigneur. Слава Богу. Est-ce qu'il y en a qui ont besoin de recevoir quelque chose ce matin? Есть люди, которые что хотят получить от Бога сегодня, в это Je vais утро. vous inviter à vous lever. Поднимитесь, пожалуйста. Vous savez, un jour, Вы знаете, однажды j'étais en Afrique. я был в Африке. Je prêchais dans une grande conférence. Il y avait à peu près 30 000 personnes. Я проповедовал в большой конференции. Были где-то 30 тысяч человек. Et au début de ma prédication, В начале проповеди j'ai dit ce soir, tout le monde va recevoir une parole prophétique. я сказал, сегодня каждый получит пророческое слово. Les pasteurs qui étaient sur l'estrade avec moi ont dit oh, lui, il est fou. Люди, пасторы, которые со мной стояли на сцену, говорили, что он что, с ума сошел, что ли? 30 000 personnes. 30 тысяч человек? Comment tu veux donner une parole prophétique à tout le monde Как ce ты soir? сможешь давать пророческое слово каждому из них? Et je leur ai enseigné un principe. Я их научил принципу одному. Toi, tu es le premier prophète dans ta vie. Именно ты, самый первый пророк в твоей жизни. Est-ce que tu comprends ça? Понимаешь? Toi, tu es le premier prophète dans ta vie. Ты первый пророк в своей собственной жизни. Puis aujourd'hui, je veux vous inviter à prophétiser dans votre vie. И сегодня я прошу вас пророчествовать в собственной жизни. Et prophétiser quoi? И о чем пророчествовать? La bénédiction, Благословение, la guérison, исцеление, la restauration, восстановление, la réconciliation, примирение.
Peu importe ce que tu as besoin. Независимо что вам нужно. Ça peut être pour toi, Это для тебя. pour ta famille, Может быть, не для тебя, может быть, для твоей семьи. ton couple, Может быть, для твоей семьи. tes finances. Для твоих финансов. Peu importe c'est quoi. Независимо, что это такое. La seule chose que je te demande de faire, Единственное, что я прошу тебя делать, je veux que tu t'accordes avec moi dans la prière ce чтобы matin ты со мной согласился в это утро. et que tu déclares devant Dieu Чтобы ты провозглашал перед Богом la chose que tu as besoin. то, в чем ты нуждаешься. Si tu es malade, je veux que tu te déclares guéri Если aujourd'hui ты dans le nom de болен, я Jésus. хочу, чтобы ты провозгласил, что ты исцелен сегодня. Tes finances s'écroulent, Если твои деньги, они просто поют романсы, tu te déclares béni devant le Seigneur. говори, что я благословен перед Богом. Pourquoi la Bible dit rien ne manque à ceux qui le craignent? Почему Библия говорит, что нету скудости у боящихся Господа? Crois à sa parole. Поверь Его Слову. Déclare-le de ta bouche Говори это через своих уст. et tu vas voir la bénédiction И ты prendre увидишь place. благословение в твоей жизни. Déclare le succès dans ta vie, Провозглашай успех в твоей жизни. la réussite, le bonheur, Успех, счастье. parce que c'est ce que l'Éternel nous promet dans sa parole. Это потому что именно это Бог обещает нам в Своем Слове. Père, on vient devant toi aujourd'hui. Отец, мы приходим перед Тобой сегодня. On veut premièrement te remercier pour ta parole. Прежде всего, мы благодарим Тебя за Твое Слово. Parole qui est oui, amen en Jésus-Christ. Слово, которое да и аминь во Христе Иисусе. Et Seigneur, on se tient devant ton trône ce matin И, Господь, мы стоим перед Твоим престолом в это утро, pour déclarer cette parole-là dans nos vies. чтобы провозгласить это Слово в своей жизни. Seigneur, moi, je déclare mon corps guéri dans le nom de Jésus. Господь, я провозглашаю свое тело исцеленным во имя Иисуса. Seigneur, je déclare ma maison bénie dans le nom de Jésus. Я говорю, мой дом благословлен во имя Иисуса. Je déclare la réussite dans ma famille, Я говорю, успех в моей семье. le succès dans l'Église. Я говорю, успех в церкви. Seigneur, ton bonheur, ta joie m'accompagnent. Счастье и радость сопровождают меня. Ta faveur et ta grâce sont sur moi. Твое благоволение и Твою благодать на меня. Seigneur, tu me donnes ta sagesse. Господь, Ты даешь мне Твою мудрость. Tu me donnes les stratégies. Ты даешь мне Божью стратегию. Tu me donnes les bonnes connexions Ты даешь мне хорошие контакты, связи pour toutes les sphères de ma vie. для всех сфер моей жизни. Seigneur, les cieux sont ouverts pour moi Господь, небеса открыты для меня. parce que Jésus a payé le prix. Потому что Иисус заплатил цену. Parce que Jésus m'a racheté de la malédiction. Потому что Иисус искупил меня от проклятия. Parce que Jésus m'a réconcilié avec toi, Père. Потому что Иисус восстановил меня с Отцом. Et aujourd'hui, non seulement je le crois, И сегодня я не только верю Ему, non seulement je le reçois, я не только принимаю, mais je le déclare maintenant. но я провозглашаю это сейчас. Je déclare ma vie bénie, Я говорю, моя жизнь благословена. ma famille bénie, Моя семья благословена. mes affaires bénies, Мой бизнес, мои дела благословены. l'Église bénie, Моя церковь благословена. ma santé est bénie, Мое здоровье благословено. mes finances sont bénies Мои финансы благословены. parce que je t'appartiens Потому что я принадлежу Тебе. et tu me bénis. И Ты благословляешь меня. Dans le nom de Jésus. Во имя Иисуса. Dans le nom de Jésus. Во имя Иисуса. Et si tu reçois, dis Amen. Если ты принимаешь, скажи Аминь. Amen, amen et amen. Amen, Alléluia. amen, amen. Gloire à Jésus. Merci Слава Seigneur. Богу. Et juste avant de vous quitter, И прежде чем вас оставить, je veux juste vous donner une parole pour l'Église. я хочу вам дать слово для церкви. Pasteur, je vois une expansion. Пастор, я вижу расширение, Je vois les murs qui s'étendent. я вижу, как стены сдвигаются. Je vois que les chaises se remplissent. Я вижу, как стулья наполняются. Mais au-delà des chaises, Но за пределами стульев просто, je vois que le Seigneur vous donne une influence à l'extérieur. я вижу, Бог вам дает влияние не в церкви, только за пределами. Soyez pas limités simplement avec ce que vous voyez des yeux, Не ограничивайте себя только тем, что вы видите глазами своими. mais croyez que Dieu étend vos limites. Верьте, что Бог, Он распространяет ваше влияние. Parce que la vision que Dieu a pour vous est plus grande que celle que vous avez de vous-même. Потому что видение, которое у Бога для вашей церкви, намного больше, чем видение, которое вы имеете для самих себя.
Et une des choses que le Seigneur m'a montré, c'est exactement ce qu'il m'a montré quand nous étions ici, qui grandit. Adui veshe katuri bok mini pa casal eta to son pa casal mini kana me bunis yes. Je passe un âme rassurita. Une des choses que le Seigneur m'avait montré à l'époque, c'était que les murs se poussaient vers l'extérieur. Et j'ai vu la même chose tantôt quand je suis rentré. J'ai vu les murs qui s'étendaient chaque jour. Et ça, c'est la multiplication. Mais ce n'est pas seulement pour l'Église. Je veux dire l'Église locale. Mais c'est une extension de l'influence que Dieu vous donne à l'externe. Tout ce que vous faites est plus grand que vous. Il y a une influence pour l'éternité. Et c'est Dieu qui vous amène là. Et Dieu vous amène là à cause de l'honneur que vous manifestez pour le service de Dieu. Et quand l'honneur est là, la faveur vient. Et je déclare ce lieu-là dans la faveur de Dieu. Le lieu, c'est pas les murs. Le mur, c'est vous. L'église, c'est pas la brique. C'est pas les planchers. C'est vous. Et au nom de Jésus, recevez cette faveur-là. Je déclare sur vous. Amen. Amen. Parce que je veux prier pour moi, s'il vous plaît. Slava Bogu. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Et Pasteur Yvon, s'il vous plaît, vous pouvez avancer. Pasteur Yvon, moi j'ai pas dit pas jaloux ça. On a préparé un petit cadeau pour vous. C'est pour vous honorer. Sincèrement, ce n'est pas seulement des paroles qu'on prononce comme ça. Ici, vous êtes aimés, vous êtes honorés. Et on vous aime d'abord parce que Jésus a dit qu'on doit aimer, mais également parce que vraiment on vous aime. Parce que vous êtes une bénédiction pour nous. C'est vraiment, donc dans les deux cas on vous aime. Et ce n'est pas des paroles vaines. C'est des paroles qui viennent du cœur. On vous aime et également on vous considère. On vous considère comme pasteur et on vous considère comme le leader de notre assemblée, des assemblées. Merci pour votre ministère, pour la parole que vous avez déclarée aujourd'hui. J'ai beaucoup appris, j'ai beaucoup reçu. Et que Dieu vous bénisse. Parce que vous avez aussi besoin de bénédictions. Et on va prier pour vous. Alléluia. Seigneur Dieu, nous te remercions pour notre pasteur Yvon. Oui, Seigneur. Tu l'emmènes, Seigneur. Il est comme un père pour plusieurs églises. Il est comme un apôtre, Seigneur, qui fait le service apostolique. Seigneur Dieu, nous le bénissons. Nous le bénissons. Et nous prions, Seigneur, que ta main puisse toujours être sur lui.
afin de le guider, mais également de le protéger. Et également, Seigneur, de le bénir. Bénir sa famille. Bénir l'église là où il est posé comme pasteur. Mais également bénir l'église dans l'étendue mondiale. Bénir les églises qui le suivent depuis l'Afrique. Les pasteurs qui le suivent en Afghanistan. Les milliers des églises qui sont au Cuba. Et les autres églises que tu es en train dans le Canada amener vers lui. Nous le bénissons. Qu'il puisse avoir la sagesse nécessaire, la force nécessaire, mais le plus important, Seigneur Dieu, c'est ta grâce. Multiplie ta grâce sur lui. Que ta grâce puisse être multipliée dans sa vie et dans son ministère. Seigneur Dieu, qu'autour de lui, qu'il puisse avoir une ceinture de gens fidèles. Une ceinture de gens fidèles qui vont être avec lui dans la vision que Dieu a placée en lui. Qui vont être avec lui pour supporter cette vision. Bénis l'église pour entrer ensemble dans cette vision. Oh Seigneur Dieu, nous le bénissons. Et nous le couvrons par ton sang sacré. Aucune arme forgée contre lui n'aura de l'effet. Car c'est injuste. C'est injuste. Nous déclarons la santé divine dans son corps. Nous déclarons la prospérité pour lui et pour l'église. Nous déclarons qu'il puisse faire au-delà de ce qu'il puisse penser. Dans le nom de Jésus-Christ. Et nous déclarons, Seigneur, qu'il puisse toujours être ce pasteur qui a les paroles de sagesse, qui a les paroles d'amour, mais qui peut également réprimander. Merci Seigneur. C'est une joie pour nous, Seigneur. Nous te remercions pour cette connexion divine. Oui, Seigneur, c'est une connexion divine. Seigneur, je prie afin que notre église, on puisse bénéficier de cette onction qu'ils ont, Seigneur. Parce qu'il n'y a pas de connexion sans transmission. Seigneur Dieu, nous recevons. Nous recevons cette onction qu'ils ont, Seigneur. Nous recevons également, Seigneur. Comme pasteur devant lui, Seigneur, je prends, Seigneur, je me connecte avec lui et je prends, Seigneur, dans le nom puissant de Jésus. Je reçois, Seigneur. Je reçois, Seigneur, de cette connexion. Dans le nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Amen. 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 Et on a... Merci beaucoup, pasteur. S'il vous plaît. Alléluia. Alléluia. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Слава Богу. Пастор, ты далеко не уходи. Далеко не уходи. Становись рядышком. Мы хотим тоже тебя благословить, поздравить тебя с днем рождения церкви. И как пастор Ивон сказал, что 8-й год это обозначает жизнь.
Et comme le pasteur, ils vont déclarer que la 8e année, c'est l'année qui veut dire la vie. С еврейского языка так переводится, да? De la langue juive. Пускай эта жизнь, et que cette vie, она будет в нашей церкви, que cette vie soit dans notre église, и в твоей жизни, в твоей семье, et que ça soit également dans ta vie et dans ta в твоем famille, служении. dans ton ministère. И визитная карточка нашего Бога больше, чем достаточно. Et la carte de visite de notre Dieu est beaucoup plus que ça. Чтобы Он покрывал все твои нужды, желания, и чтобы переливалось через край. Et qu'il puisse combler tous tes besoins et que tu puisses avoir en excès. Мы хотим тебя от нашей церкви вручить для тебя, для твоей семьи. Мы хотим Викторию пригласить также. Можно тебя? Это твоя семья, вы служите вместе. Мы хотим вас благословить. И Вика, это вот Виктория, это тебе. Это тебе. И становись. Давайте протянем наши руки и благословим пастора и его семью. Господь, мы высвобождаем Твою милость и благодать, ton amour et ta grâce, которой больше, чем достаточно в их жизни. Qui est beaucoup plus qu'accès dans leur vie. Господь, Ты дал им это служение. Seigneur, tu leur as donné ce ministère. Мы благодарим Тебя за их сердца. Nous te remercions pour leur cœur. Мы благословляем их именем Иисуса. Nous les bénissons au nom de Jésus-Christ. Чтобы Твое божественное здоровье было в их телах. Et que ta santé divine soit dans leur corps. Чтобы вера такая, как у Тебя, Бог, que la foi que tu as comme Dieu, была точно такой же и у них. Et que ça soit également la même что когда Ты говорил, исполнялось. Et que quand toi tu parlais, tu déclarais. И чтобы когда они провозглашают вещи Божьи, чтобы они исполнялись. Et quand ils vont déclarer les choses, que les choses viennent à l'existence. Чтобы вера могла двигать горы. Et que la foi puisse déplacer les montagnes. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Мы благословляем моральную стабильностью. Nous bénissons qu'ils soient stables moralement. Чтобы они были крепкими в духе и в душе. Et qu'ils soient forts dans leur esprit. И чтобы их тела, они подчинялись слову, которое исходит из уст Божьих. Et que leur corps soit en attente de la parole qui sort de la part de Dieu. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Амен. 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 Аллилуйя. Аллилуйя. Воздайте славу Господу. Gloire à Dieu. Амен. Амен, амен. Спасибо большое. Un grand merci à vous. Спасибо, дорогая церковь. Merci, chère Église. Спасибо совету церкви, спасибо каждому из вас. Merci le conseil de l'Église et merci à chacun d'entre vous. Бог благ. Аминь. Dieu est bon. Спасибо каждому из вас. Мы Merci идем дальше. On continue. Мы идем дальше. Nous continuons la marche. Знаете, важно. Il est important. Мы услышали слово сегодня. Que nous avons entendu la parole aujourd'hui. Мы можем с вами каждый Nous pouvons chacun d'entre nous говорить о своей семье. de parler par rapport То, à что мы хотим. Конечно, благословение. Но также о своей церкви. Давайте будем говорить о своей церкви хорошие вещи. Будем говорить правильные вещи. Будем говорить о своих братьях и сестрах хорошие вещи. Мы получаем то, что мы говорим. Аминь. Аминь. Пусть Бог благословит всех нас. И мы еще поклонимся Господу еще. Nous allons encore acclamer le Seigneur et adorer le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Наш Бог всемогущий царствует, на небе во славе мудрый, сильный, любящий. Наш Бог всемогущий, Бог, Он правит с неба земли любви, и в силе своей наш Бог всемогущий Бог, наш Бог всемогущий Бог. Да, Господь, благодарим Тебя. Ты всемогущий Бог, и Ты здесь с нами. Мы поклоняемся Тебе, Господь.
Мы принимаем это слово, которое Божье было сегодня провозглашено. Nous recevons la parole qui a été déclarée aujourd'hui. Мы принимаем Божье эти пророчества. Nous recevons également la prophétie. И Господь, мы говорим, Et Seigneur, nous déclarons. мы идем за Тобою. Et nous allons avec toi. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Всемогущий, бесконечный, Ты святой, великий, вечный Бог, Царь царей всех, Ты Бог верный, несравненный. Тебе, Иисус, вся слава. Ты Бог всемогущий, вечный, вездесущий. Слава. Тьму Ты победил, свободу подарил, мой Бог. Всемогущий, бесконечный, Ты святой, великий, вечный Бог, Царь царей всех, Ты Бог верный, несравненный. Тебе, Иисус, вся слава. Ты Бог всемогущий, вечный, вездесущий. Слава. Тьму Ты победил, свободу подарил, вся слава. Ты Бог всемогущий, вечный, вездесущий. Слава. Тьму Ты победил, свободу подарил, мой Бог. О-о-о. Свободу подарил, мой Бог. О-о-о. Мы сейчас будем провозглашать, что мой Бог, Он невероятный, Он непобедимый. Амен. Невероятный, непобедимый. Мой Бог, только Ты, Ты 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 невероятный, непобедимый. Мой Бог, только Ты, God, you're almighty, strong, and you're so amazing. Darkness, you defeated, Jesus, you're so amazing. God, you're almighty, strong, and you're so amazing. Darkness, you defeated, Jesus, we lift you high. Whoa, whoa. Jesus, we lift you high. Whoa, whoa. Мы прославляем Тебя, Господь. О, Иисус, мы возвеличиваем Тебя в наших сердцах, в наших жизнях. Мы поднимаем Тебя выше обстоятельств. Мы поднимаем Тебя выше ситуаций, выше болезни, выше всякой печали и нужды. Мы поднимаем Тебя, Господь, выше, на престол нашей жизни. И все, что происходит вокруг нас, оно под Тобой, Господь. Аллилуйя! Пусть, Иисус, Твое имя будет просто превознесено в нашей жизни над всякой ситуацией и проблемой во имя Иисуса Христа. Воздай Богу славу. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Je bénis chacun d'entre vous. Que la grâce de Dieu se multiplie dans vos vies. Et que la foi de Dieu puisse sortir, être déclarée de nos bouches. Et que nos paroles soient les paroles de foi. Amen. Amen. Peu importe ce que nous voyons, ou bien nous sentons, et que nous déclarons par notre bouche ce que la Bible déclare. Merci à chacun. Ceux qui sont en ligne, nous vous bénissons également. Que le Seigneur vous protège et qu'il bénisse vos maisons. Et nous nous retrouvons le prochain dimanche à 11h. Que la grâce de Dieu, l'amour de Dieu le Père et la communion avec l'Esprit Saint soit avec nous tous. Amen. Amen. Avec la paix du Christ.